18 квітня у Славянську біля будівлі СБУ відбулось відкриття меморіальної дошки українському політику, патріоту, депутату Горлівської міської ради Володимиру Івановичу Рибаку. Володимира Рибака викрали 17 квітня 2014 року, після того, коли він намагався замінити прапор сепаратистів на український над будівлею захопленої горлівської міськради. 21 квітня 2014 року його тіло було знайдено в річці Казани Торець біля селища міського типу Райгородок Донецької області з ознаками насильницької смерті. Ініціатором відкриття дошки виступив секретар міської ради Олег Зантов. На траурний захід зібрало ще мало людей, не дивлячись на несприятливу погоду. Дружина загиблого, друзі, депутати і люди, які знаходилися з Володимиром в останні дні життя. Кожен мав нагоду висловити свої співчуття. Доска пам'яті по всім тим, хто перенес тут ужаси і пытки, хто погиб тоді. Я думаю, це доска як символ. Ми відкриємо ще меморіальні доски. Ніхто не буде забыт. І я дуже сподіваюся на те, що... та награда посмертно, которой Володе была присуждена Герой Украины, это не самая главная и не основная награда. А главная награда это то, что мы всегда будем помнить о нем и о его подвиге. И эта память никогда не уйдет из наших сердец и душ, потому что герои не умирают. Моя последняя встреча и разговоры с ним были как раз на Майдане, и Володя пережил самые страшные дни когда расстреливали наших ребят на Майдане. И он всегда, лично он мне он сказал, он был практически в первых рядах, он сказал, если меня не убили на Майдане, я буду жить очень долго. После этого он вернулся на Донбасс, начались события. И зная несгибаемость Володи, зная, что этот человек с ним ну, просто договориться невозможно. А Украина Честная власть в Украине. Он искренне любил эту страну. Он зажигал своей любовью, своим патриотизмом. Он, будучи как депутатом городского совета Горловки, очень много сделал. Я вам скажу, для нас это стало ну, просто шоком. За день до гибели Марина Жартовская, если корреспонденты знают, а комсомольская правда сейчас сайт. Я, Володя. Мы его встретили на такси с Горловки, тогда еще он взял деньги, приехал к нам. Мы в Донецке стояли на... Он подсел к нам машину. Мы приехали в Краматорск, приехали в Славянск, встречались с ребятами. Сидели в Фиесте, это в Краматорске есть такое кафе, разговаривали. Ночью его убеждал, чтобы Вова поехал с нами в Мариуполь, чтобы мы там переночевали. Он нам сказал большое спасибо, встал на ветке, сел на маршрутке и уехал. Больше Володи Рыбака мы не видели. Это мемориальная доска, она будет каждый день, когда мы будем проходить мимо нее, она будет напоминать нам об этом человеке. Потому что жив человек, пока жива память о нем. Смерть Володи для меня стала знаковой. Это дало толчок тому, чем я занимаюсь сейчас. Сейчас я координирую группу «Патриот». Она занимается освобождением военнопленных. Когда я увидела поступок этого человека, который срывал донеровский флаг из админзданий и выдражал государственный флаг, я поняла, что это не просто человек, это патриот, и этот человек ежедневно совершает подвиг. Когда я узнала, что этого человека убили, тем более убили в моём родном городе в Сланском на тот момент оккупировано, это поразило меня до глубины души. Хочу сказать, что це була організована кативне, а це таке собі гестапо. Ну що, ну, закони були такі. Якщо ти сидиш, значить, ти повинен сидіти на одному місці, пошевелився, тебе б'ють. Ти заговорив, тебе б'ють. 20 майже 25 днів, ну, по крайній мірі, нас не знімали, у нас були руки зав'язані, очі зав'язані, ну і так далі, і так далі. Ви просто вдумайтеся в те все, що проходило. І напевно, от... Іменно вбивства оці на напередодні спасли нам життя, Тому що все такі ці вбивства отримали досить великий резонанс, і вони напевно вже боялися далі вбивати. Попри теплоти слів запрошених на захід та піднесені спогадів для дружини загиблого, цей день був сповнений трауром. Жінка дотепер у розпачі не минає дня, аби Олена, син Юрій та донька Марія на пригадували рідну людину. Я іскрені іскренні благодарна кожному, кто в это время нашел возможность приехать сюда и почтить память погибших здесь. Я благодарна в первую очередь мэру города Славянска, который вместе с Александром Ярошенко 23 квитня 2014 года помогил, помогал мне вывозить тело Володя отсюда. Благодарна ему за инициативу открытия этой мемориальной доски. Я благодарна каждому, потому что я считаю, что все присутствующие здесь, все патриоты, все доказали, что нас не сломали, не сепаратисты, не те обстоятельства, которые появились в нашей жизни, что несмотря ни на что или вопреки всему этим обстоятельствам, этому неожиданному отношению к нам правительства, мы выжили и дальше будем жить и мы будем бороться, мы будем отстаивать